Каждый из вас может проголосовать против кого-то одного. Если бы я мог, я бы избавился от конкурентов. Хорошо смотрится. На бабочку похоже. Мне нравится. Давай, лети, попей нектар с цветочка. Вот это да. Шарлотта, а ты, я смотрю, уже вся в ожидании. Нет. А правда, что ты девственница? Девочки, это вы ему сказали. Такое тело простаивает без дела, обидно. А тут можно по-разному, надо говорить. Я что, прервал чьи-то месячные? Ты такой женоненавистник. Я женоненавистник, с тобой возненавидишь коза. Ты хоть слово-то само понял? Ты ненавидишь женщин. И к чему ты это? Какой дурак, а? Бросьте, ребят, он просто шутит. Шутит? Брось. Шарлот, меня достало то, что ты ведешь себя как чистая невинная целка, блин. Мне это действует на психику. Ты бесишься, потому что я смогла удержаться и никому не дать, когда мне было 16. Да хрен с ним. Просто она не хочет быть блядью. Пошел ты нахрен, Крэш. Че бы тебе ей не заняться? Порви целку маленькому символу Америки. А че, давай, Крэш. Разбуди в себе зверя, дружок. Вынь язык из задницы и давай помогай девушке. Эй, ребятки, а если она типа хочет целкой остаться? Я маленькая целочка, я подожду принца и вручу ему свои непорочные.